С кем покинуть своего хатнего годованца под час летнего отпочинку? Таким пытанием задавался бадай кожный господар Шатерохлапага. У Пинску это пытание выражается довольно просто. На базе Пинской городской ветеринарной станции организована гостиница для часового утримания брата уменьших. Об гостиничном сервисе для хатних живел у материале наших пинских корреспондентов. Ты моя хорошая, ты моя маленькая. Кусать хочешь? Кусать хочешь, Ань. Нюрочка, Нюра, Нюра, девочка моя, девочка моя хорошая. Под пильным доглядом Наталья Сталевич, сопрацовница Пинской городской ветеринарной станции, процесс реабилитации прошел да? уже не один десяток четырех лапых сябров. Ласки и добры не хапая на всех. И коли ранее Наталья Миколаевна обслуговывала только хворых, кошек и собак, то теперь клопотом женщины стал еще и гостиница по часовому трыманию хатних живел связи с тем, что у нас стационар расширился, мы имеем возможность принимать животных на гостиницу. Поэтому, пожалуйста, человек то ли в командировке, то ли, ложится в больницу, то ли уезжает на отдых. У нас можно животное разместить на гостиницу. Суточное знаходжение, например, собаки у такой гостиницы обойдется его уладальнику не так и дорого – а 35 тысяч рублей без улику кормов. Причем корыстальники послуги вправе обмерковать все умовы утримания своего любимца – от харчования до его прогулок. Свою деятельность гостиница распочала недавно, ожидающих скорыстаться по уже хапая. Людмила Пухач – от нас таких. Дело в том, что у меня дочка взрослая научится в институте, и поэтому иногда, когда вот летом приходится выезжать куда-то, единственная возможность – это спасение для людей, вот здесь оставлять собаку. Тем более, что у меня было 20 дней, меня не было. И кому я могу доверить? Никто не хочет смотреть собаку. Ну, здесь все, все условия. И все же задача Пинской городской ветеринарной станции не только профилактика и лечение хатних живел, а и контроль за эпидемичным станом у города, а так само целый широк инших найденных пытаний. А кроме послуг по вакцинации, стерилизации и широку инших манипуляций, высококвалификованные специалисты выполняют складанные операции. На сегодняшний день у нас два стационара. Это как бы изолятор для инфекционных больных отдельно и изолятор по незаразным болезням. И также оказываем услугу по гостинице. Данный стационар содержится животным, например, после операционного содержания по уходу. К нам многие обращаются не город Пинск, а приближенные территории районы Лунецк, Ивановск, где фактически нет возможности животным такое более постоянно обеспечить. там, капельцы содержания, поддерживать какие-то серьезные манипуляции делать животным. Мария Кобец, Алиса Григорчук, Александр Дьяшенко, Областные Новины, Пинск.